Добро пожаловать на канал «Тень тишины». Здесь оживают забытые тайны, запрещенные архивы и мистические истории, которые не объясняет наука. Будь осторожен, то, что ты услышишь, может изменить твои представления о реальности. Подпишись, включи уведомления и приготовься к тому, что за каждой дверью прошлого что-то ждет. Часть 1. Тропа тени. Ночь в лесу наступила неожиданно. Казалось, что только что последние лучи солнца скользили сквозь верхушки сосен, а теперь все вокруг утонуло в густом, почти осязаемом мраке. 4 человека – Саша, Инна, Роман и Валера – сидели у костра, устроив привал на опушке. Они давно знали друг друга со школы, но взрослые заботы разметали их по разным городам. Эта встреча была как возвращение в детство, когда они вместе бегали по этим же тропам и собирали шишки у старого родника. Саша – организатор похода, высокий, спортивный, с уверенной осанкой. В детстве он был лидером, и ничего с тех пор не изменилось. Он знал этот лес как свои 5 пальцев. Инна, тихая, но наблюдательная, носила очки в тонкой оправе и всегда держалась немного в стороне. Роман – шутник, бородач с камерой, который снимал все, что двигалось. А Валера? Валера был тем, кто всегда молчал. Он приехал последним, никого не предупредив, просто появился у костра, когда все уже готовились ложиться спать. «Помните старую тропу к болотам?» Вдруг спросил Саша, добавляя в огонь сухих веток. «Где в детстве мы слышали тот странный звон?» «Ты про тропу тени», — уточнила Инна, немного вздрогнув. «Та, где дед Митяй говорил, что из леса люди не возвращались». «Именно», — кивнул Саша. «Завтра утром можем пройтись туда. Поглядим, что осталось. Может, сделаем пару фоток для влога?» Валера поднял голову. Его глаза блестели в свете огня. «Не стоит туда идти», — сказал он неожиданно. «Там что-то изменилось. Я был там неделю назад». «Один?» — удивился Роман. «Без карты и без нас?» «Да», — коротко ответил Валера. «И теперь я не сплю по ночам». На миг стало тихо. Даже цикады, казалось, замерли. Огонь потрескивал, кидая на лица отблески, теплые и тревожные одновременно. Инна положила ладони ближе к огню, будто пытаясь согреться изнутри. «Что ты видел?» — тихо спросила она. «Я шел по тропе», — начал Валера, и его голос стал ровным, почти механическим. Деревья были не те. Тишина, не настоящая. Я шел и чувствовал, за мной кто-то идет. Но когда оборачивался, пусто. Потом я увидел женщину. «Какую женщину?» – прошептал Саша. Она стояла между соснами. Вся в белом. Но лица у нее не было. Просто пустота. И все вокруг, даже воздух, будто замирало. Я не мог пошевелиться. Потом она исчезла. Но с того момента я начал слышать голос. «Какой голос?» Инна побледнела. «Он говорит мне, ты должен вернуться. Они ждут». Часть 2. Голос в тишине. Они молчали. Лишь ветер слегка шумел в верхушках деревьев, и искры от костра поднимались к звездному небу, словно стремясь вырваться из этого замкнутого круга. Саша бросил в огонь большую ветку, и она треснула, будто в подтверждении слов Валеры. «Ты уверен, что это не был сон?» — осторожно спросил Роман, снимая с шеи камеру. Усталость, одиночество в лесу — это может сыграть с головой злую шутку. «Я не спал», — жестко ответил Валера. Все было слишком реально. Даже слишком. Я чувствовал холод, запах. Она пахла болотом. И что-то еще железом, ржавчиной. Инна потерла плечи. Внезапно стала зябко. Голос, который ты слышал, он был как чей-то настоящий? Или как будто внутри тебя? Сначала снаружи. А теперь он внутри.
Он не уходит. Саша встал, размял ноги и посмотрел на лес. Вокруг царила тьма, и лишь круг света от костра отделял их от абсолютной неизвестности. «Завтра не пойдем туда», — сказал он резко. «Это уже не просто байка у костра. Ты не похож на себя, Валера. А ты похож на того, кто был раньше», — отозвался Валера с неожиданной усмешкой. «Ты думаешь, лес остался таким, как прежде? Мы ушли, а он остался. И он голоден». «Что ты несешь?» — нахмурился Роман. Инна встала, подошла ближе к Валере, глядя прямо ему в глаза. «А если ты не вернулся оттуда?» — прошептала она. «Что, если то, что сидит сейчас с нами, не совсем ты?» Костер вдруг хрустнул, ветка сломалась пополам, и языки пламени взметнулись вверх. Все рефлекторно отшатнулись, словно природа сама отреагировала на эти слова. Валера не шелохнулся. «Завтра. Мы пойдем туда. Все. Или кто-то один не вернется отсюда». Он встал и ушел в сторону палатки. Тишина накрыла лагерь. Даже совы перестали ухать. Инна вернулась на свое место, но теперь не сводила глаз с темноты между деревьями. Там, в этой чернильной глубине, ей казалось, что кто-то стоит. Не двигается. Просто смотрит. Роман завел камеру. «Я, конечно, все понимаю. Но если завтра мы действительно туда пойдем, это будет мое лучшее видео. Если, конечно, я его смонтирую». Саша сел обратно и вздохнул. «Утром решим. Главное — дожить до утра». Но в эту ночь лес не дал им уснуть. Ветви скрипели, как старые доски. Ветер становился все тише, пока не наступила полная, глухая тишина. А потом из глубины леса донеслось еле слышное: «Возвратись». Инна открыла глаза. Ее лицо побледнело, как мел. Она была уверена, голос был женским. И он звал ее по имени. Часть 3. Переход. Утро было не по-летнему холодным. Солнце поднималось, но лес словно отказывался впускать свет. Тени были длинными, густыми, и между деревьями все еще стоял туман, несмотря на ранний час. Костер догорал, оставив лишь угли и едва теплый пепел. Никто толком не спал. Каждый лежал в палатке с открытыми глазами, прислушиваясь к малейшим шорохам за пределами лагеря. Саша вышел первым. Он выглядел усталым, но решительным. «Пора. Если идти, то сейчас. До болота часа 2 хода. С тропы лучше не сходить. Держимся вместе». Инна молча кивнула. Под глазами у нее залегли тени. Роман проверил аккумуляторы в камере, руки дрожали. А Валера, он уже стоял, будто не ложился вовсе. Его лицо было бледным, губы сжаты в тонкую линию. В его глазах не было сна. Не было и тепла. Они собрали лагерь быстро. Тропу Саша нашел без труда. Она шла между соснами, чуть заметная, но все еще живая, утоптанная когда-то ногами тех, кто давно не возвращался. Поначалу все шло тихо. Лес дышал, но сдержанно. Птицы не пели. Даже насекомых не слышно. Словно вся жизнь отступила. На расстоянии 10 шагов от тропы деревья сгущались, образуя зеленую стену. Инна шла последней. Она чувствовала, как давление вокруг нарастает, будто невидимые руки сжимают воздух. Иногда ей казалось, что позади кто-то идет. Когда она оборачивалась, только Роман с камерой, изредка оглядывающийся назад. «Вы слышите?» – прошептал он однажды. Позади что-то дышит. Саша остановился. Валера не обернулся. «Это ветер», – сказал он. «Или лес?» «Нет», – прошептала Инна. «Это она». Они прошли мостик из гнилых досок, под ними текла черная вода, болотистая и неподвижная.
Тут туман стал гуще. Видимость не больше 10 шагов. Тропа свернула, и деревья вокруг изменились. Они стали выше, темнее, кора на них была потрескавшейся, будто обугленной. Валера пошел быстрее. Остальные ускорились, чтобы не отстать. И тогда они услышали. Звон. Тот самый из детства. Тонкий, металлический, уходящий в уши, как шипение ножа по стеклу. Инна зажала уши. Роман выронил камеру. Саша схватился за голову. Только Валера стоял прямо, с открытыми глазами. «Она здесь», — произнес он. «И она ждет». С ветки, прямо над тропой, спрыгнула фигура. Женская. Белое платье колыхалось в воздухе, но лица у нее не было, только пустота. Пустая, темная, всасывающая. Она шагнула к ним. «Назад!» — закричал Саша. Но тропа исчезла. Позади деревья, сросшиеся в живую стену. Вперед только мрак. И она. Женщина подняла руку. И тогда Валера шагнул к ней. Часть 4. Иная сторона. Когда Валера шагнул к женщине без лица, казалось, что сам воздух вокруг него сжался. Все замерло. Даже звук исчез, словно лес затаил дыхание. Ее платье едва колыхалось, хотя ветра не было. Остальные стояли, прикованные ужасом, неспособные пошевелиться. Саша хотел броситься за Валерой, но ноги словно вросли в землю. «Валера!» — крикнул он, но голос утонул в тумане. Фигура протянула руку. Валера взял ее, и в следующий миг все исчезло. Ни женщины, ни его. Только остатки звона, как эхо, уходящее вглубь болота. Инна рухнула на колени. Слезы выступили на глазах, но она не знала, от страха или от утраты. Роман поднял камеру. Все мигало, как будто техника тоже чувствовала присутствие чего-то нечеловеческого. «Он ушел», — прошептала Инна. «И не будет обратно». Саша, сжав кулаки, подошел туда, где секунду назад стоял Валера. Трава под его ногами была мертвой. Земля черной, будто выжженной. И из этой земли поднималась тонкая паутина. Она пульсировала. Что это было? Роман осматривался, камера дрожала в его руках. «Это была не она», — сказал Саша, с трудом подбирая слово. «Это было то, что взяло его. Под видом нее». Инна встала, дрожа. Ее глаза изменились. Больше не было ни сомнений, ни испуга. Только тревожное знание, пронзающее ее до костей. Мы пересекли грань. Здесь не просто лес. Это иной слой. Промежуточное место. Слишком древнее, чтобы его описать. Люди забыли, но он помнит. Саша повернулся к ней. «Откуда ты знаешь?» Инна прикусила губу, потом, словно решившись, заговорила. «Я читала дневник деда Митяя. До войны он был здесь егерем. Он писал про место Ломкии, где реальность трескается. Болото — одно из них. Он говорил, что в этих местах можно пройти сквозь, но если тебя заметят, назад дороги нет». «А Валера?» — спросил Роман. Он знал. Он пошел туда не случайно. Он уже был помечен. Тишина снова сгустилась. С ветвей начали капать тяжелые капли. Дождь? Нет, слишком вязкие. Пахли болотом и ржавчиной. «Нам нужно уходить», — сказал Саша. «Прямо сейчас». Они повернулись, но за спиной уже не было тропы. Только лес. Тот самый. И он уже смотрел на них. Часть 5. Шепчущие деревья. Саша первым попытался пробиться сквозь чащу.
Он ломал ветки, отталкивал кусты, но все напрасно. Деревья, словно живые, сгущались вокруг, не давая пройти. Мох под ногами становился вязким, затягивал ботинки, будто хотел удержать их навсегда. Инна стояла неподвижно, с закрытыми глазами. Она вслушивалась. Лес говорил. Нет, не словами, чувствами, образами, шорохами. Словно тысячи голосов нашептывали одно и то же, каждый на своем языке, но с одной сутью. «Он не отпустит нас просто так», — сказала она тихо. «Мы должны что-то дать взамен». «Что значит «дать»?» Роман посмотрел на нее, как на безумную. Лес — это древняя сущность. Он не жесток, но и не добр. Ему все равно. Но если мы взяли с собой того, кто принадлежал ему, он требует возвращения. Или расплаты. Саша подошел ближе. «Инна, если у тебя есть план, говори. Здесь нельзя стоять». Инна села на колени прямо в мох и положила ладони на землю. «Я попробую поговорить с ним. Так, как дед учил». Роман хотел что-то сказать, но камера зашипела, как будто поймала помехи. Экран замигал, и на секунду в объективе мелькнуло лицо, женское, без глаз, без рта, гладкое, как маска. Он вскрикнул, отшатнулся и уронил камеру. Тем временем Инна бормотала что-то нараспев. Земля под ее ладонями стала теплой. Лес затаился. Даже ветер исчез. Саша смотрел, как она шепчет. Впервые в жизни он чувствовал, что не может защитить друзей. Что есть сила, перед которой все его мужество — пыль. И вдруг перед ними появился Валера. Он стоял у дерева, бледный, в том же, в чем ушел. Но глаза его были другие. Темные. Пустые. «Вы не должны были приходить», — сказал он. Голос был искажен, как будто говорил кто-то другой. Инна подняла голову. «Отпусти нас», — сказала она. «Мы не твои». «Уже мои», — ответил он. «Вы перешли. Назад нет». Саша бросился к нему. Но как только он коснулся Валеры, тот рассыпался в прах. Прямо в воздухе. И исчез. На месте, где он стоял, осталась лишь маска. Белая. Без лица. И тишина. Инна встала и взяла маску в руки. Она была теплой. А потом тропа снова появилась. Словно ее никогда и не исчезала. Роман посмотрел на Инну. Она была бледной, но в ее глазах горело знание. «Мы можем идти», — сказала она. «Но он будет звать нас снова. Это не конец». Они пошли. По тропе. Назад. К лагерю. Но каждый шаг отзывался эхом в их памяти. Они не знали, что вернулось с ними. Часть 6. Лес внутри. Они шли по тропе, не оборачиваясь. Никто не говорил. Даже Роман больше не снимал, камера лежала в рюкзаке, а его глаза были пустыми, как и небо над деревьями. Шли молча. Словно боялись, что голос нарушит зыбкое равновесие между тем, что было, и тем, что могло бы быть. Лагерь встретил их тишиной. Ни птиц, ни ветра. Все казалось мертвым, но не в привычном смысле, просто покинутым. Словно время застыло здесь, ожидая их возвращения. Костер погас окончательно. В воздухе висел запах угля и чего-то кислого, как будто лес выдыхал последние пары снов. Инна села на поваленное бревно. В ее руках все еще была маска. Она держала ее осторожно, как нечто живое. «Ее нельзя оставить», — сказала она. «Но и взять с собой значит нести проклятие». «Сожжем», — тихо предложил Саша. «Пусть исчезнет с дымом». «Не сгорит», — сказала Инна. «Это не вещь. Это врата». Роман встал и подошел к краю поляны. Он смотрел в лес.
Внимательно. Слишком внимательно. «Вы слышите?» Вдруг спросил он. «Оно снова зовет». Саша напрягся. «Никто не зовет, Ром». «Нет, зовет», — повторил тот. «Она говорит моим голосом». Инна резко встала и подошла к нему. «Слушай меня. Это не ты. Это он. Лес. Он остался в нас. В каждом. И теперь он будет искать слабых. Через сны. Через зеркало. Через тени. Что нам делать?» Спросил Саша. «Мы ушли. Мы живы. Но...» Инна взглянула на него. В ее лице было что-то новое, древнее. Она уже не была просто собой. Уйти — это только начало. Мы связаны. Теперь мы носим лес внутри. И в этот момент солнце вышло из-за туч. Свет упал на поляну. На мгновение стало тепло. Но маска отбрасывала тень. Человеческую. Согбенную. Как будто кто-то стоял перед ними. Саша взял топор. Он вонзил его в маску. Та треснула. Но не рассыпалась. Из трещины закапала черная жидкость, пахнущая болотом. Роман в ужасе отступил. «Мы привезли это с собой». Инна взяла ветку, подожгла ее от костра и поднесла к маске. Огонь вспыхнул, но не поглотил ее, только обвил, оставив черные узоры на поверхности. «Мы не можем уничтожить то, что живет вне времени», — сказала она. «Но можем наблюдать. И предупреждать». Саша сел рядом. «Думаешь, кто-то нам поверит?» «Нет», — сказала она. «Но однажды кто-то услышит. У костра. В темноте. Когда лес снова позовет». Они уехали вечером. Молча. Каждый из них увез с собой часть леса. И ночью им снился звон. Продолжение следует.